дверь, конечно, сверчок завелся. Ну, стук идет с моей левой стороны. Поначалу думал, что это у меня поднял машину, сам вывесил в гараже. Все нормально. Начал грешить на стойке стабилизатора. Покачал. Ну, вроде как косточки ходят не туго. Но ощутимого люфта нету. Взял, поменял левую. Выехал, думал, ну все. Бабах, такая же фигня, такой же стук. Ё-моё. Потом уже в итоге взял, поехал на СТО, подняли красавчика на подъемник. А на подъемнике тоже ничего не нашли. Говорят, у тебя все идеально. Говорят, так стук есть. Выехали с мастером, спасибо мастеру. Он говорит, да, это, говорит, у тебя опорный подшипник, скорее всего. Надо менять полностью. Заказал в Экзисте подшипник опорный. Сейчас взял чаю горячего, еду в гараж, буду сам менять. Можно, конечно, было на СТОхе, но хочется самому аж руки чешутся, посмотреть, что там и как. Вон, слышите, как гремит на повороте? Специально поехал сейчас по такой дороге, можно было короче поехать, но решил поехать по такой. Решили на вообще самоамортизатор, но его не пробивает на этом, на ямах, на кочках, а вот на полицейских все нормально. Сейчас тетеньку пропустим. Полицейские, все нормально. В общем, еду менять. По ходу замены буду видосы пилить, как там модно говорить. Потом все покажу. Все, до гаража.